Всем привет, меня зовут Анастасия. Сегодня у нас 17 января 2021 года. Я буду говорить, возможно, тихо, чтобы никого не разбудить, так как на часах у меня сейчас 5 часов утра. Что же я хочу сказать сегодня в этом видео? Вы видите в данный момент город игрока, который находится в прогрессе. Это город не мой, естественно. Игрока зовут Ветерок. Ну что, Ветер, ты готов? Что я о нем расскажу? Это пример игрока, который играет 1 год и 3 месяца. Скажем так, последний год он, скажем так, первые 3 месяца он играл, дойдя до высокого средневековья, и имел 1 оракул. После того, как он попал к нам в гильдию Аксиома, за год он поднялся до этого уровня, который вы сейчас видите. То есть от высокого средневековья с оракулом до эпохи прогресса с великими строениями, которые мы сейчас с вами посмотрим. Значит, проще, наверное, будет смотреть великие строения вот так вот. Мы видим, он качает Кракен. Я сейчас, уже пересмотрев многие моменты в игре, Кракен качать не советую, потому что ради сошек это очень неинтересно. Если мы посмотрим сейчас, да, 15 сошек, и сколько сошек нужно влить, чтобы Кракен качать, да, стоит ли она того? Я считаю, не стоит. И если Кракен давал товары, полуфабрикаты, какие-нибудь интересные, серьезные, простите, военные бонусы, то тогда стоило бы. Но учитывая то, что он дает вероятность в первых, ну в данном случае 14 боях, а на 80 уровне, кажется, 22, в 22 боях убить одного юнита с вероятностью там почти 100%. Ну, для игроков, у которых атака достаточно высокая, это как мертвому припарка, это неинтересно. То есть с военной точки зрения Кракен для меня неинтересный, с сошечной точки зрения тем более. Значит так, ну, Ветерок его качает, у него свой взгляд на игру, с этим я ничего сделать не могу, но тебя, Ветер, я за это критикую. Значит, дальше. Космодром на мысе, господи, космодром, космический авианосец на 10 уровня, тоже я тебя, Ветер, за это критикую. И еще раз повторяю, что, ребята, авианосец имеет смысл ставить только от эпохи Арктики, когда он вам будет давать не обзор, не медальки, которые сейчас ему дает, 26 медалек каждые 24 часа, ну и 25% вероятности, что там какие-то за переговоры призывы падут. Тоже, я бы так сказала, не особо интересные. Единственное, что там интересное, 200 СО может упасть. Там 50, кажется, и остальное, еще 10. И остальное просто, ну, хлам для, тем более, основного мира. Это колодцы. И какой-то еще хлам. Товары еще могут вроде бы. Про юнитов не помню. Так вот, в любом случае, неважно. Стоит его ставить только в Арктике и качать, ибо поставив авианосец в Арктике, вы сразу же будете получать не медальки, а в процессе прокачки получать особые товары. Это Прометий, потом в океане Орехалк, либо Прометий, потом в Марсе Орехалк, Прометий, либо марсианскую руду и так далее. Но Ветерок, опять же, решил поставить ее сейчас. Получает свои 26 медалек. Я не знаю, насколько эффективно что-то ему падает за переговоры, которые он делает ради авианосца. Клеток занимает авианосец и немало. Ну, что теперь поделать?
Простите, еще раз зевнула. Спать хочется. Но я буду продолжать. Дальше Шато Фонтенек ругаю опять, что ветерок не качает. Сейчас он скоро, я думаю, через какое-то время, когда мы подкопим поприличнее казну в прогрессе, он отправится дальше по эпохам. И Шато, кто бы чего ни говорил, ну Шато это нужная ВС. Когда ты делаешь круговые квесты, ты можешь зарабатывать товары, в том числе переходя по эпохам, выполняя основные бонусные квесты, можно зарабатывать приличное количество бриллиантов. И еще такой момент, золото и молотки тоже немаловажный фактор, который стоит зарабатывать, в том числе круговыми квестами, чтобы к моменту, когда вы дойдете до Арктики, у вас был приличный запас, ибо с момента Арктики, даже не с Арктики, а с океана стоимость великих строений, не великих строений, а построек эпоховых и изучение наук, скажем так, очень много затрачивает молотков и золота. Дальше. Значит, ветер качает Шато. Качай. Башня инноваций. Но тут, я думаю, рано или поздно ветер придет к тому, что ее прокачать надо. Не потому, что она дает сошки, а потому, что у вас есть возможность поставить больше казарм. Ветерок категорически отказывается воевать на ГВГ, хотя я знаю, что у него есть возможность играть. Я это знаю, ветер. У тебя есть такая возможность, но ты почему-то не хочешь. Я надеюсь, что наступит тот момент, когда на тебя снизойдет озарение, и ты поймешь, как интересно играть на ГВГ. Следующая ВСК. Башня перемирия. Пора уже ему ее давно удалить. Наверное, он ее очень сильно жалеет, но смысла я в ней абсолютно никакого не вижу. Башня перемирия, бывшая вращающаяся башня, дает один товар за баф с вероятностью здесь нет. То есть 25 тысяч молотков, 23 тысячи молотков, грубо говоря, и один товар за баф. В 21 случае, то есть за первый 21 баф, один товар. Итого 21 товар. Смотря какое ты строение еще бафнешь, из какой эпохи. Ну, стоит ли оно того? Я думаю, нет. Тем более сейчас. Так, дальше. Храм реликвий тоже, я думаю, в процессе ветерок прокачает. Зовут, кстати, его Виталий. Чтобы для антиквара собирать мусор с храма реликвий. Но что я хочу сказать по поводу храма реликвий. Прокачав его до 60 уровня, я лично какой-то огромной разницы не почувствовала. Падают больше ощутимо серебряных реликвий. А что по поводу золотых и, как же они называют, нефритовых, то как-то не особо. Не ощущаю ничего интересного, но небольшой прирост есть, и слава богу. Возможно, кстати, в перспективе храм реликвии я тоже удалю. Дальше смотрим. Прекрасное, великое строение обсерваторию. Ветер поступил очень правильно, что он прокачал обсерваторию и атомиум, атомиум аж до 70 уровня. Учитывая, с какой скоростью и какими объемами он бывает хранить на полях, это был его просто долг, святая обязанность, и я ему очень благодарна, что он это выполнил. Молодец. Арка 80-я правильно делает, что сейчас он на нее не отвлекается, не качает, как многие, совершая ошибку, игнорируя другие ВС.
Замок Хмельзи он уже прокачал, в принципе, хорошо. Он уже получает с ней доход. Молотки, которые копятся, отлично. Алькатрас до 61 уровня. Я думаю, что ветру можно будет дальше качать. Алькатрас еще выше. Терракотовая армия тоже прокачана до необходимого уровня. Стоит ли ее качать дальше? Пока что не стоит, но в перспективе, конечно же, да. Космодром на мысе 70 уровня дает ему 70 сол, как видите, тоже неплохо. Статуя Зевса, ну, в общем, статуя Зевса, Закс Кастель, все в стандарте у нас есть, дает атаку. Ну и арктическая оранжерея 70 уровня. В общем и целом, чтобы вы понимали, находясь в прогрессе, он имеет атаку где-то порядка 600 атаки атакующей армии и где-то 500 защиты атакующей армии. Если я ошибаюсь, то под этим видео ветер опишет именно свои показатели атаки и защиты в атаке. Так. Ну и давайте теперь заглянем в целом просто в город. Все, что у него здесь, в принципе, ошибочно сделано, поставлено, это, конечно, вот эти вот пекарни. Они две одинаковых пекарни, они будут работать как на 3, то есть работает как сакурный сет. Но, однако же, плюс 10 атаки или плюс 10 защиты, в общем, чего-то у него 2, либо защиты, либо атаки, у него в любом случае есть. Не срабатывает бонус только на вторую постройку. Сакурный сет стоит отлично, построен так, как надо, так и должно быть. Я думаю, дальше он будет его наращивать. Единственное, что бы я ему предложила, вот эти вот лики древнего переместить туда, назад, наоборот, вот сюда, вот в эту сторону, потому что туда он вряд ли будет пока что-то наращивать, а вот сакуру, так как там тупик, а вот здесь он будет спускаться вниз. Дальше, соответственно, мы видим шедевры для выполнения квестов. Они в высоком средневековье у него. Я бы советовала для выполнения квестов поднять до, сейчас ты находишься в прогрессе, то есть до индустриальной эпохи, покрасить их, чтобы, скажем так, минимизировать кузни в своем городе. Вот, дальше, конечно же, он прошел уже, нет, или королевскую купальню он еще в процессе прохождения. Не играла, не знаю, какого она должна быть, 6-9 уровня. Но храм Синта он точно прошел. Поселение викингов прошел. Молодец. Сейчас он проходит, конечно, ацтеков. А что мы видим из ацтеков? Правильно делает, что ацтеков он пока не ставит, потому что они еще не собраны. Ну что, мы видим, сколько у него статуй чести. Все они в разных эпохах. От высокого средневековья до прогресса. Уже только по ним мы понимаем, насколько он профармился. Так. Все. Вот, кстати, не знаю, есть у него апалка или нет. Но ветер. Надо бы апнуть до прогресса. Площадь победителей. Карусель. Позднее средневековье. В общем, наверное, краски нет. Тоже можно, в принципе, проапать, если разница есть от позднего до прогресса. А я думаю, она есть. Ну и, конечно, недвижимость конкурсантов особо ничего не дает. Ну, немного атаки, если есть свободное место, можно в своем городе подержать. Так же, как и лики древнего. Лики древнего, кстати, если мы, например, берем карусель,
Лики древнего дают 3 атаки. И если мы берем карусель 3 на 3 клетки и лики древнего 2 на 2 клетки, учитывая, что им не нужна дорога, они мобильные, можно запихнуть куда угодно, то в данном случае лики древнего до эпохи, если я не ошибаюсь, до эпохи колониального периода профитнее, чем карусели. Но в целом карусели, если у вас есть возможность, я думаю, все-таки собирать стоит, потому что в эпохе уже будки 7 атаки можно поставить и пусть стоят. Почему бы и нет? 7 или 6 атаки? 6 атаки. Почему бы и нет? Поменять мы всегда успеем, когда будет что-то достойное. Также мы здесь видим у него автомастерская. Она в эпохе прогресса. Ну-ка, сейчас я посмотрю. Это, кажется, точнее, не особая постройка, а куда я пошла? Сюда мне не надо. Молотки. Заходим в прогресс. Кстати, я не понимаю, Ветер, почему ты поставил танки и не ставишь... Так, это какая у нас эпоха? Вот, прогресс. Нет, обычная эпоховая постройка, возможно, для выполнения квестов. Так вот, Ветер, что же ты не ставишь артиллерию прогресса? Очень неплохая она. И в отличие от танков не требует двухполосной дороги. А вот танки уже требуют двухполоску. В основном я в прогрессе, когда была, сражалась только артиллерией. Но, возможно, Ветерку кажется иначе. Ну что, давайте снова вернемся в город. Мы посмотрели великие строения. Все, что у него осталось на удаление в ближайшей перспективе, и я думаю, это, конечно же, ферма на террасе. Это, конечно же, пойдет в топку, потом мост Микава. По Кракену Ветерок тоже советую задуматься. Ну и, собственно, когда ты выполнишь какие-то свои квесты, которые у тебя стоят, от автомастерской можно тоже смело избавляться. В целом, что я хочу сказать, вот это город, который, в принципе, может иметь каждый игрок через год игры и может даже меньше. На полях Ветерок периодически, когда, скажем так, губку раскатывает свою и немножечко так балдеет, или как называется, прибалдевает, он набивает где-то от 6 до 11 тысяч боев, имея свою атаку, ну, я скажу так, 500 на 500, да, потом он уточнит, сколько у него на данный момент сейчас. Очень быстро, очень в больших объемах нафармливает, ну и понимаете количество сошек. Поэтому мы видим у него и Атомиум прокачан до 70 уровня и обсерву до 60, и еще бы с таким фармом. Так что, собственно, все, что я смогла раскритиковать, Ветерок, я раскритиковала. То, каким вы город видите сейчас, те, кто только начинает играть и развиваться, обратите внимание, в нем нет ни колодцев,
ни сигнальных огней, ни недостроенных ивент-построек, потому что нет никакого смысла их ставить, то за город ветерку я могу поставить твердую 5. А вот если по немножечко перестроил, то бы, ну, чуть-чуть буквально избавился от фермы на террасе, то это была бы 5 с плюсом. В принципе, в процессе все игроки должны стремиться вот примерно к такой картине, вне зависимости от того, в какой эпохе они находятся. Ну, что тут еще скажешь? В принципе, на этом все. Пожелаем ветерку развиваться активно дальше, пополнять казну своими прекрасными великими строениями обсерваториум и статуями чести, играть в команде, делиться фармом с остальными. И все будет Кока-Кола. Всем пока.